что знаю по этой теме. Вот я реально не продаю курсов по заработку, не провожу тренингов по заработку, там и так далее, и так далее. Я просто хочу, чтобы большинство людей в этом разбиралось так же хорошо, как, к примеру, разбираются в чем-то другом по жизни. То есть кто-то там силен в юридической практике, юрист какой-нибудь, кто-то автомеханик хороший. Вот я просто в интернете вот всю жизнь, можно сказать, этим занимаюсь и многое повидал, многое знаю. На этом все. Кстати, те, кто думает, Ильдар, а какая тебе будет коммерческая цель? Ну, это же, ты же не мать Тереза, не отец Тереза, чтобы